Я начну с небольшого разбора полетов с моего первого неудачного и бесценного по опыту стрима. Это займет где-то минут 5, я думаю, поэтому мотайте вперед, чтобы услышать отзыв на фильм Venom 2. В последние годы в виртуальном пространстве наблюдается интересная тенденция, когда пользователи интернета а еще лучше сузить и точнее сказать, это касается аудитории, зрителей, ютуба, да, потребителей контента, когда тот или иной блогер, например, как Данила Поперечный или Николай Соболев, из ролика в ролик нагло врет на многомиллионную аудиторию, в лицо, не моргая глазом, лицемерит. И люди с первых слов готовы это схавать, наставить лайки, готовы под веселое улюлюканье носить на руках и прощать даже самые грубые оплошности, просто услышав фразу «Никто, блядь, из нас не знал». И даже будучи откровенно увлеченным в том, что обманывали, разводили людей, ну реально, от чего люди пострадали, либо травли, либо финансово, либо, может, физически, бегом бегут и несут в какой-то приют деньги, и все, проехали, забыли, я красавчик, несмотря ни на что, я помогаю детям. И после, когда кто-то начинает разоблачать или сомневаться в словах этих святых и непогрешимых, то становится завален дизлайками, жалобами, оскорблениями, и... Такую же реакцию получают люди, которые говорят правду, говорят искренне. И последний яркий дому пример это интервью Мартиросяна, где человек прямо говорит, что ну, ни за кого заступаться, он не собирается плевать, он хотел на других комиков. Человек прямо говорит правду, человек озвучивает свою позицию. Что он получает в ответ? Хейт, оскорбление, дизлайки. То же самое случилось и со мной. Хорошо, что это случилось, когда у меня не так много людей в подписчиках. Кто не в курсе, ситуация была такова. Я за свои деньги, за 5 долларов, точнее 4,99 Переводите на свой курс, сколько это в рублях, гривнах, тенге или другой валюте, купил доступ на просмотр фильма Venom 2 в онлайне. И мне пришла в голову мысль, а почему бы не совместить приятное с полезным, да, и не провести трансляцию, я не знаю, там, обрезав видео по краям, как я и сделал, закрыв сбоку обложкой фильма, да, высока вероятность того, что трансляцию заблокируют. Но я подумал, пусть, пусть, я сделаю запись экрана, загружу видео в облако и придумаю потом, куда прикрутить ссылку и поделюсь со всеми желающими. Что вышло в итоге? Я, как и все, ждал фильма. Был таймер отчета премьеры на сайте. Не знаю, то ли... Через это время должны были залить запись фильма. То ли это Кидалова, там всем я всем прямо говорил, я сам не знаю, будет фильм или нет. Я жду по окончанию таймера, как и все. Конечно, случилось следующее: показали кусок фильма типа трейлера на английском, а дальше уже пошел фильм в в хорошем качестве, ну первая часть. И какова была реакция людей? Да, озвученное ранее, все начали меня хейтить, оскорблять, дизить, кидать жалобы. На следующий день я нашел фильм в доступе, и с учетом того, что это новый фильм, его будут отовсюду удалять, я его загрузил в облако. Я запустил стрим и разместил ссылку, откуда можно достать этот фильм. Начали писать, что это вранье, вирус, наеб, дизлайк. Всем злопыхателям, всем хейтерам, ненавистникам, всем, кто писал гадости, кидал жалобы. Ребята, я вас порадую. Ваши усилия и старания прошли не зря. Они были замечены. Канал пострадал. Порадуйтесь, порадуйтесь тому, что я заплатил деньги, я был кинут, я остался виноват. И после того, как я захотел дать людям возможность посмотреть фильм, загрузив его в облако, вы все засрали, накидали жалоб. Эта вся ситуация для меня драгоценнейший урок и наука, что я впредь добром разбрасываться не собираюсь и не буду. Я старался кому-то дать что-то бесплатное и... и понимаю, что халява делиться не стоит. Потому что если все обломится, вас с говном смешают и сожрут даже с учетом того, что вы ни к чему не призывали, не заставляли, не обещали, не требовали, не сдирали и не кидали на деньги, не говорили вот-вот сейчас подпишется 100-500 человек, тогда и включится фильм и выключаете трансляцию на этом. Я очень рад, что это произошло так рано в плане ну, широты известности и аудитории. Любая возможность просмотра чего-либо раньше времени или в день премьеры, которая мне будет доставаться, мне будет доступна, я ни с кем, не дай бог, не буду делиться, чтобы в итоге не выходить крайним, да еще и забаненным. А также всем людям я горячо рекомендую и от всего сердца советую не покупать ничего на левых сайтах, даже если это выглядит плюс-минус за адекватные деньги. Есть куча проверенных сайтов видеостриминговых сервисов, которые официально могут предоставить услуги показа того или иного фильма, вот ими и пользуйтесь в остальные места деньги не несите я потратил всего 5 баксов, а получил драгоценнейший опыт, невероятно просто и увидел настоящую натуру, нутро людей, очень многих людей, особенно тех которые все, все хотят на халяву думаю со своим разбором полетов я закончил и объяснился если у кого-то есть еще какие-то вопросы по этому поводу, пишите в комментариях в адекватной культурной форме я обязательно с удовольствием Таким людям отвечу. А теперь отзыв фильма Venom 2. Venom 2 в английском языке вообще рабочее название у него Venom да будет бойня, да, но на русский решили прилепить двойку для простоты восприятия зрителей, вдруг кто-то, ну, чтобы не, не запутались, да, и не подумал, что идет на первый фильм, ну знаете, мало ли как он там назывался в 2018 году тот первый фильм. Может, там что-то еще после слова Веном было написано. Может, там было написано «Да будет бойня». Поэтому двойку прилепили. Начинается все со сцены в тюрьме, где мы видим молодого Кэсси, так зовут обладателя Карнажа, в дальнейшем, как его разлучают с возлюбленной, у которой непоменно растет сила, заключающаяся в ее голосе, ее суперспособность. Это очень сильно кричать. Так как, например, кричат девушки, когда видят мышку или таракана, но в сто раз сильнее. От крика там все разлетается и лопаются перепонки. Ее увозят, потому что больше не могут содержать в условиях с обычными заключенными в специальную изолированную звуконепроницаемую камеру, а Кэссиди продолжает влачить свое существование в заключении. Я не знаток и не любитель комиксов, и мне казалось, особенно опираясь на концовку первого фильма и той фразы, что звучала от Кэссиди, «Будет бойня, Карнич» да будет бойня. Я подумал, что он уже обладатель симбиота или станет обладателем. Потом там, не знаю, в камеру метеоритный камешек какой-то заретит. И оттуда выпрыгнет симбиот на персонажа Буди Харрельсона и... Тот станет суперзлодеем. А на деле оказалось, что он укусил Эдди Брока. А так как персонаж Тома Харди обладает симбиотом, в его крови содержатся и частицы Венома, да, и таким образом оно попало через укус Кэссиди, и он стал карнажем. Если оценивать как обыкновенный фильм, то это все звучит и выглядит как какая-то залупня полная. Ну а как комикс ну, сгодится. Опять я не понимаю бомбеж, жопу у всех этих кинокритиков, особенно от любителей и обозревателей комиксов, что им не понравился Веном 2 и Веном 1 тоже, что это отстойный фильм. И все подряд очень оригинально шутят, да будет кринж. По моему мнению, Веном 2 эта экранизация комикса тянет на твердую семерку из десяти, где у нас есть отличный актер Том Харди, в продолжении, понятно, да? Много юмора, связанного с его персонажем и симбиотом, попытками ужиться в одном теле и постоянного перебивания и его попытки откусить всем подряд бошки, чтобы попитаться мозгами, такая альтернатива шоколаду, да? Юмора полно, много смешных и забавных ситуаций. И вообще, если вам понравился первый фильм, вам обязательно понравится Второй, стопудово, планка на том же уровне. Также из положительных моментов я рад, что избавились от этого ужасного рыжего кучерявого клоунского парика, который был у Вуди Харрельсона в конце первой части, я уже думал, блин, неужели во второй части он будет носиться и прыгать как клоун с ним. А тут приличный причесом только от Барбера вышел. Из минусов фильм Venom 2 это хронометраж, то есть он очень короткий. В общем, в общей сложности полтора часа с титрами, начальными, конечными, сценой после титров. Точнее даже, наверное, час 40, а если откинуть титры, то где-то полтора часа. В общем, время пролетает очень быстро, события развиваются молниеносно, где-то спустя минут 30 Кэссиди уже э, выбирается из заключения, и финальная битва происходит, ну, конечно же, в конце фильма, также очень коротко, минут 10, вроде максимум 15. И я не могу понять, почему такой короткий хронометраж у фильма, из-за из этого в каком-то смысле пострадал и суперзлодей в исполнении Вуди Харрельсона, да, его показали мало и толком не раскрыли. А, ну и еще также я не понял, почему красный Веном, то есть, ну, Карнаш, который родился с капли крови Эдди Брока и Венома, сильнее, чем оригинал, то есть которого он называл отцом, да, где был момент в конце, что Веном с ним столкнулся и такой, оу о, это красный, все, мы сваливаем, все, назад. То есть можно было бы Добавить еще чуть-чуть времени в фильму, чтобы объяснить, почему он так реагирует, да, чем так опасен Карнаш, и почему Веном его боится. И вообще, лучше бы, конечно, сделали так, как я, например, озвучил ранее, да, чтобы там, не знаю, с куском какого-то метеорита ему в камеру залетел, или еще как-то заразился, я не знаю, или там в тюрьме проводили эксперименты, а так из-за укуса капли крови такой мощный противник, как-то не очень правдоподобно, да? Ну, для комикса простительно, конечно, но слабенько. Конечно, фильм Веном 2, да будет Бонни, нужно смотреть в кино, на большом экране, для того, чтобы оценить и ощутить всю эту схватку красного и черного, которая напомнила мне драку Халка 2008 года с той же второй зеленой херню которая также оказалась достаточно сильной, и нормально наваляла ему. Да и вообще сцену финальной битвы первого фильма Веном, да, где два Венома дрались друг с другом. Если вам нравятся комиксы, если вам понравился первый фильм про Венома, если вам нравится Том Харди и, конечно же, всем остальным зрителям, которые решат посмотреть фильм впервые или с кем-то за компанию пойдут, должны понимать, что это веселая бессмыслица, дуристика в большинстве своем с простыми шутками для ненапряжного времяпрепятствия. Скорее больше рассчитанное на подростковую аудиторию. А на этом все. Спасибо за просмотр. До встречи. Пока.